славного пророка Пречети и Крестителя Иоанна, святых славных и святых апостолов и живых святых отец наших, и вселенских великих учителей, и святителей Василия Великого Григория Богослова, Иоанна Златоустого и живых святых отца нашего Николая, архиепископа Мирогийского Чудотворца, святых равноапостолов Мефодия Кирилла, учителей славянских, святых равноапостолов, великого князя Владимира, великих князей Иосифа, и живых святых отец нашим, святителя Михаила, первого митрополита Киевского, первого святителя Сия Руси, Петра Алексея, Иоанна Макария, Филиппа Дева, Евгения Никола, митрополита Филарета, Иннокентия Макария, святых славных и добропамятных мучеников, Георгия Победоносца, Иоанна Новосучанского, Дмитрия Мироточилова, целителя Пантелеймона, преподобных и богоносных отец наших Антония Феодосия и всех преподобных Печерских, и Елефилов, и Почаевских, Серафима Саровского, Александра Сирского, Лаврентия Черниковского, Куша Одесского, Силуана Афонского, святых и праведных Богоотец и Майоны, святого мученика, Георгина и уже не память совершаю, и всех святых молит Тебя, милостивый Господи, услышу нас грешных, молящихся Тебя, и помилуй нас. Господи, помилуй и праведного своего крещения, и помилуй.
Я помню,
славу восславим, за предначальным Твоим Отцем, Всесвятым Благим, Животворящим Твоим Духом, и пресно и во веки веков. Моє, аз возвіщу, і попікуся в грісі моєм, в разі живий живуть і укріпі
Противящиеся паче мне и умножившися ненавидящими без правды, воздающими зла и возблагаю Богах умя, за ним и не пластыню, не остави меня, Господи Боже мой, не уступи от меня, вон мне помощь мою, Господи, спасение моего, не остави меня, Господи Боже мой, не уступи от меня, вон мне помощь мою, Господи, спасение моего. Боже, Боже мой, к Тебе утренне возжида Тебе душа моя, коль множится и Тебе плоть моя в земле пусть и непроходней безводне. Такого святеми вихся Тебе видите силу Твою и славу Твою, яко лучше милость Твоя паче живот пусть мои похвалите Тя. Так обласловлю Тя в животе моем, и о имени Твоему дежурницы мои, як от дука и масти, да исполнится душа моя, и устами радости возвалят Тя уста моя. Аще поминах Тя на постели моей на утренних паучах сердя, яко былось и помощник моим крови крылу Твоего зарадуйся. Прильме душа моя по Тебе, мне же пред десница Твоя. Ким же суи скажа душу мою, не дут преисподня земли, предадятся в руки оружие, части леса он будут. Царь же возвеселится в Бозе, похвалится всякой низаин, яко заградишься устало, олющих неправедная. На утренних паучах сердя, яко былось и помощник мой, и в крови крылу Твоего зарадуйся. Прильме душа моя по Тебе, мне же пред десница Твоя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу имени, пресной во веки веков аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Oh.
сохрани нас, Боже, Твоей благодатью. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Преснодеву Марию со всеми святыми, помянувши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Покаяние, Павло, и дай нам победить, и дай нам победить, и дай нам победить.
Thank you.
Thank you.